Добрый день, уважаемые коллеги и участники сегодняшнего бизнес-форума. Тема сегодняшнего форума – защита частной собственности как гарант инвестиционной привлекательности Кыргызстана. Всем добро пожаловать. Позвольте вас перед началом своего выступления ознакомить вас с программой сегодняшнего бизнес-форума. С вашего позволения, я прошу 7-10 минут для своего выступления. 10-15, 10-30 докладом проверки бизнеса выступит, пригласим нашу уважаемую Бурулу Фаридинову, исполнительного директора Бишкекского делового клуба. 10:30, 10:45 у нас предлагается кофе-брейк. 10:45, 11:15 представители фракции, наш уважаемый депутат Республика Атажурт, в частности Бакыт Усенев Сыдыков, презентует проект законопроекта «Защита частной собственности в Кыргызской Республике». И 11:15-13 в течение полутора часа предлагаем обсудить данный законопроект или любые поднятые темы на сегодняшнем бизнес-форуме. Будут предложения, дополнения. Спасибо. Еще раз добрый день, уважаемые коллеги и участники сегодняшнего бизнес-форума, уважаемые предприниматели, уважаемые депутаты Джолорку Кенеша. Как я повторяюсь, тема сегодняшнего форума – защита частной собственности как гарант инвестиционной привлекательности Кыргызстана. Целью форума является выявление проблем защиты частной собственности, правомерности проведения проверок бизнеса и их влияния на развитие экономической среды в Кыргызстане. На сегодняшнем форуме будут обсуждены вопросы защиты собственности бизнеса и иностранных инвестиций, вопросы по проведению проверок бизнеса государственными органами, а также предложены конкретные меры по укреплению института частной собственности. В том числе на форуме будет представлен законопроект о неприкосновенности частной собственности, разработанный парламентские фракции Республика Атажурт для обсуждения и внесения дополнения. Мы рады будем сегодня послушать любые предложения и дополнения по данному законопроекту. В своей краткой речи я хотел бы коснуться трех важных моментов, которые влияют на инвестиционную привлекательность страны в глазах мировой общественности. Это в первую очередь о международных рейтингах по защите прав собственности, о проверках субъектов предпринимательства и о проблемах частной собственности. Итак, начну с рейтинга по защите прав собственности. Как вы знаете, проблемам и перспективам развития частной собственности в Кыргызстане было посвящено не одно исследование. Однако большинство проведенных исследований по разным причинам так и осталось нереализованным, либо не нашло своего отражения в принимаемых решениях. Хотел бы начать обсуждение сегодняшней темы с цитаты одного из главных экономистов 20 века, лауреата Нобелевской премии Милтона Фридмана. «Не может быть свободного общества без частной собственности». Именно благодаря Милтону Фридману сегодня широко используется разработанный им индекс экономической свободы, который является своеобразным компасом для инвесторов. В 2016 году в индексе экономической свободы Кыргызстан занял 96-е место, 59,6 баллов из 100 возможных. И по сравнению с 2015 годом ухудшил свое положение в рейтинге на 14 позиций. 82-е место было в 2015 году. Экономика Кыргызстана признана преимущественно несвободной. При этом произошло ухудшение по таким позициям, как предпринимательская деятельность, торговля и инвестиции, денежная политика и рынок труда. По рейтингу ведения бизнеса в 2016 году Кыргызстан занял 67-е место из 189 стран. Казахстан занял 41-е место, Россия находится на 51-м месте. И по сравнению с 2015 годом не изменил позицию. Однако по некоторым показателям произошло снижение. Это регистрация предприятий, снижение на 7 позиций, защита миноритарных инвесторов, снижение на 3 позиции, международная торговля и обеспечение исполнения контрактов, снижение на 1 позицию.
Позиция Кыргызстана в международных рейтингах в большей степени, эксперты считают, хромает из-за слабой правоприменительной практики. И как мы видим, причины все те же. Несовершенство законодательной базы, слабость верховенства закона, низкие гарантии прав собственности, а также неразвитость и зависимость судебной системы. Так, по данным Национального института стратегических исследований Кыргызской Республики, по части независимости судебной системы показатели Кыргызстана составляют 1,6 баллов из 10 возможных. По беспристрастности судей 2,5 балла из 10. И по защите прав собственности 2,3 из 10. Таким образом, у Кыргызстана одни из самых низких показателей и в среднем в 2 раза ниже, чем в странах СНГ. Теперь несколько слов о проверках субъекта предпринимательства. Относительно ситуации с проверками субъекта предпринимательства можно сказать, что и в данной области на сегодняшний день значительные проблемы связаны прежде всего с обеспечением защищенности субъектов экономической деятельности. По отчетам правительства в 2015 году осуществляла деятельность 10 573 малых и средних предприятий и 366 тысяч человек индивидуальных предпринимателей. При этом за 2015 год было проведено 22,4 тысячи проверок. При этом отмечается, что основная часть проведенных проверок, это 92% от общего количества, приходится на плановые проверки. Получается, что на 10,5 тысяч субъектов малого и среднего бизнеса приходится 22 тысячи проверок госорганов. Вместе с тем отсутствует статистика по принятию мер взыскания в отношении проверяющих госорганов и их должностных лиц по фактам неправомерного вынесения результата проверки, хотя данная норма предусмотрена действующим законодательством. Таким образом, в целях обеспечения государственных гарантий защиты частной собственности и предпринимательства предлагается на первом этапе принять ряд изменений в действующем законодательстве Кыргызской Республики в части ужесточения ответственности государственных проверяющих органов и должностных лиц данных госорганов в случаях неправомерного и ошибочного наложения санкций на субъекты предпринимательства. И, наконец, о проблемах частной собственности. Проблемы и перспективы развития частной собственности в Кыргызстане характеризуются прежде всего действующим законодательством в данной области. Конституция Кыргызской Республики определяет неприкосновенность права частной собственности. Данное заложено в статье 12. Право собственности, его конституционный принцип, является основой построения рыночной экономики и гарантией возможности беспрепятственного осуществления права собственными физическими и юридическими лицами. Тем не менее, декларативность данной конституционной нормы, также предусмотренная этим законом норма обращения в государственную собственность имущества, находящегося в собственности граждан юридических лиц, так называемая национализация, является одной из самых главных проблем на пути к улучшению инвестиционного климата. Таким образом, основным фактором, напрямую влияющим на инвестиционную привлекательность, бесспорно является обеспечение должной защиты частной собственности, создание гарантий частной собственности, что в свою очередь позволит преодолеть существующие проблемы улучшения благоприятного предпринимательского инвестиционного климата в стране. Хочу отметить, что кроме законопроекта о неприкосновенности частной собственности, фракции Республика Атажурт разработан еще один проект закона, который направлен на повышение инвестиционной привлекательности Кыргызстана. Законопроект о внесении дополнений и изменений в налоговый кодекс Кыргызской Республики, который был разработан в рамках концепции развития регионов. Данный законопроект находится сейчас на общественном обсуждении. Предлагаемые меры являются первым этапом совершенствования правовой защиты частной собственности и призван обеспечить большую степень прозрачности процесса принятия решений правительством и другими контролирующими органами, а также обеспечить стабильность и дальнейшее развитие частной собственности и повышение инвестиционной привлекательности. В заключение, уважаемые гости, хочется отметить, что таких встреч, как сегодняшний наш бизнес-форум, должно быть больше. Депутатская фракция в парламенте Республики Атажурт открыта для обсуждения любых имеющихся проблем в сфере бизнеса. Только через обсуждение, через информирование можно выработать актуальные, нужные, своевременные законопроекты, которые действительно будут работать
и приносить пользу обществу. Еще раз хочу пожелать, уважаемые гости, нам всем продуктивного обсуждения. И позвольте поблагодарить всех за то, что приняли наше приглашение. Уважаемые участники сегодняшнего форума, позвольте представить слово для выступления под названием «Проверки в бизнесе» госпоже Бурул Фаридиновой, исполнительному директору Бишкекского делового клуба. Что без решения суда в случаях, предусмотренных законом для защиты национальной безопасности, общественного порядка, охраны здоровья и нравственности населения, прав и свобод других лиц, имущество может быть изъято. То есть, в последующем предусматривается, что есть необходимость рассмотрения законности данного изъятия судебным решением. Предусматриваются и другие случаи, согласно которым собственник может быть лишен имущества. Это по решению суда для общественных нужд с обеспечением справедливого возмещения стоимости и национализации. Вот что думает бизнес-сектор об этих нормах, которые заложены в Конституции? Именно сама Конституция определением, именно понимания, что такое защита частной собственности, создает условия для того, чтобы неправильно трактовать положение по регулированию частной собственности. Да? В законах, конкретизирующих кодексах, либо законах, не имеется никакого описания о том, что же является критерием для того, чтобы определить, является ли это основанием, например, для захвата этого имущества, является ли это основанием для того, чтобы изъять у собственника данное имущество, что такое охрана здоровья и нравственности населения, да? Что такое изъятие имущества для защиты национальной безопасности. Проблема в том, что нормы являются открытыми. Нет исчерпывающего перечня оснований, которые дают возможность законным образом, без нанесения вреда собственнику, именно форму приватизации, форму изъятия имущества. Если посмотреть на международные индексы защиты прав собственности, которые существуют в мире, и позицию Кыргызстана, то можем отметить, что в 2013 году Кыргызстан занимал 102 место из 152. В 2013 году занимал 88 место. То есть мы видим, что за один только год Кыргызстан упал на 14 позиций. Это очень негативное влияние. Возможно, тут были различного рода факторы, как экономический кризис, политическая нестабильность, которая начала именно всплывать в этот период. И в том числе хочется отметить, что за 2014 и 2015 год позиции Кыргызстана не определены. Была бы такая рекомендация со стороны бизнеса, чтобы наши правительственные структуры больше кооперировали с Международным альянсом прав собственности, который формирует 2007 года такого рода индексы, чтобы Кыргызстан постоянно отображался. Когда заходишь на сайт этого альянса, Международного альянса прав собственности, Казахстан, Россия, Узбекистан, многие страны уже имеют свои позиции. Только Кыргызстан на 2014-2015 год не имеет по поводу Кыргызстана нет никаких данных. И то, что касается по данным 2013 года, то можно отметить, что Кыргызстан очень сильно упал и стал наравне с странами, как Банон, Сенегал и Венесуэла. Это очень низкий уровень. Если приводить страны, где есть реальная защита прав собственности собственников бизнеса, то это страны Финляндия, Швеция, Сингапур, Венгрия, Канада, Гонконг. И каким образом этот Международный альянс прав собственности измеряет, насколько эффективна защита частной собственности в данной среде, да, в данной стране. Оценивается политическая стабильность, оценивается правовая среда, насколько часто меняется законодательство, да, насколько часто меняется правительство, насколько соблюдается верховенство закона и оценивается и приводится, так скажем, анализ всех данных, которые имеются у Всемирного банка, которые имеются у Всемирной торговой организации и других организаций, которые имеют свои собственные индексы. То есть это анализ уже существующих индексов, обработка их и варьирование, так скажем, по определенным показателям для оценки защиты частной собственности в Кыргызстане и в других странах. Есть Центральноазиатский институт свободного рынка. В 2014 году этот институт проводил исследования среди экспертов, это были юристы, это были экономисты, которые непосредственно
каждый день сталкивается с судебными структурами, с правительственными структурами. И целью данного исследования было понять, что думает экспертное сообщество по поводу того, насколько защищается в Кыргызстане частная собственность. Таким образом, в результате проведенного опроса 56 респондентов отметили, что защите частной собственности в Кыргызстане мешает уровень коррупции. 33% респондентов ответили, что причиной этого является отсутствие независимости судебной системы и независимости судей. И 11% бездействие правоохранительных органов. И таким образом для респондентов был задан вопрос, какие же факторы влияют на защищенность частной собственности по их мнению. Во-первых, они отметили, что также опять проблемы судебной системы, это порядка получается 75% отметили, что судебная система является одним из самых главных факторов, согласно которому защита частной собственности в Кыргызстане неэффективна. И таким образом, подытоживая мнение и данные опроса наших респондентов, можно предположить, что основными видимыми проблемами, которые мешают развитию бизнеса со стороны именно бизнес-сообщества, являются это рейдерские захваты имущества, давление на бизнес со стороны объединенных преступных группировок, недоверие к государственным органам и судебной системе, политическая нестабильность, частые изменения законодательного регулирования бизнеса и проблемы исполнения судебных решений. При проведении проверок все стыкуется на человеческий фактор. Как дело провернет государственный контролирующий орган, так и дело и пойдет. И зачастую, чтобы этого не допустить, необходимо внедрить систему автоматизации. Есть сайт, проверка КИЧИ. Она сейчас находится на стадии разработки, но все-таки этот сайт не дает возможность, чтобы каким-то образом исключить человеческий фактор, который может быть проявлен при проведении проверок. Почему я говорю много о проверках? Потому что это один из самых основных, возможно, инструментов давления на бизнес-сообщество. Когда бизнес не имеет возможности самостоятельно работать, ему приходится обслуживать гостей из госорганов. Вместо того, чтобы работать, зарабатывать деньги, носить свои налоги в бюджет, ему приходится периодически встречаться с налоговыми органами, с другими органами. Мы недавно были в Японии, была одна компания, которая занимается выпуском пружин. Мы спросили, когда в последний раз к вам приходили с проверкой? Он затруднился в ответе. Он сказал, где-то 12 лет назад. Вы видели, что по результатам опроса многие респонденты ответили, что одним из самых факторов, почему не исполняется защита частной собственности, это неисполнение судебных решений, слабость. Поэтому мы тут предлагаем систему ЦРО, то есть это саморегулируемая организация. Мы нанимаем определенную компанию, которая обладает определенной квалификацией и будет исполнять роль судебных исполнителей. Мы знаем, с кого спросить. Если он не исполняет, он несет определенные обязательства, понесет ответственность. Поэтому мы предлагаем в системе судебной власти внедрить систему частных судебных исполнителей. Я думаю, это стало бы более, так скажем, хорошим рычагом для того, чтобы судебные решения исполнялись. Но до этого мы понимаем, что саму судебную систему вне судебных исполнителей надо реформировать. Эта реформа уже идет, в некоторых годах она не идет, она даже не начиналась. И хотелось бы по поводу разрешить защиту частной собственности по эффективными методами, выбираемыми собственниками. В Соединенных Штатах Америки, в штатах Калифорния, во многих штатах, если ты в отношении, то есть на твою территорию посягают, неправомерно заходят, когда тебя нет, ты имеешь право просто взять оружие и выстрелить. Но, конечно, мы не предлагаем такие радикальные меры, мы предлагаем примерно такие же меры, когда собственник, чтобы защитить свое имущество, он имеет право принять более необходимые меры. Да? То есть я думаю, это укоренит сознание о том, что частная собственность это свято, как предусмотрено в Конституции Франции, что защита частной собственности является святым делом. И чтобы все эти меры активно пропагандировались, нужно, чтобы не только ГКО, не только госслужащие, не только бизнесмены
соблюдали именно защиту частной собственности. Надо, чтобы каждый гражданин Кыргызстана понимал, что это такое. Понимал, насколько ценна защита своей собственности и чужой собственности. Со стороны банковского сектора я могу со всей ответственностью сказать, достаточно долгий период и возглавлял банковские организации, и Союз банков. В общем-то, принципиальных таких нареканий в адрес тех же проверок и налоговых структур нет. Почему? По очень простой причине. Банки прозрачно и 100% платят все налоги. Поэтому я тоже был в Японии вместе с БУРУ, когда возникли там вопросы относительно там, проверок и так далее, там было действительно большое удивление. Я воспринимал, будучи возглавляя там ряд банков, и на сегодняшний день воспринимаю все эти проверки в качестве бесплатного аудита. Потому что это проверки, они помогают, во-первых, на бесплатной основе, во-вторых, помогают избежать тех ошибок, которые могут возникнуть в силу различных причин, которые затем, впоследствии, согласно законодательству, могут повлечь серьезные последствия, вплоть до уголовного. Мы это прекрасно знаем. Поэтому я бы хотел, может быть, он где-то, я еще раз говорю, не в тональность вот заданной доклада, да, мы тоже должны быть ответственны. Бизнес тоже должен быть ответственным. Здравствуйте, меня зовут Нурипа Алиевна Муканова, я являюсь генеральным секретарем антикоррупционного делового совета Кыргызской Республики. У меня вот вопрос по исследованию, которое прозвучало. Значит, 56% респондентов указали высокий уровень коррупции как риск, который влияет на защиту собственности. Скажите, пожалуйста, можете вот процитировать этот 56%? И после этого я хотела бы обратить ваше внимание о том, что на самом деле, может быть, риск коррупции есть, но вот то, что касается бизнеса, вот и в прошлом году был круглый стол, и в этом году был круглый стол. Это о теневой экономике и как эта теневая экономика влияет на уровень коррупции. Да? То есть это были два исследования. Первое исследование, которое провело компания SIA, и второе исследование это по заказу Министерства экономики. Да? Ну там, конечно, цифры разнятся. Значит, уровень теневой экономики у нас в Кыргызстане от 36%, это вот официальные данные, и до 60%. Вот здесь мы считаем, что это на самом деле достаточно высокий уровень коррупции в бизнесе. Да? Но вот как 56% это уровень коррупции, которая влияет на эффективный механизм защиты собственности. Можете прокомментировать? Спасибо. Так, спасибо большое за комментарий. Относительно исследований. Исследование было проведено в 2014 году. С тех пор новых исследований со стороны никого не проводились. Согласно данным именно респондентов, которыми являлись юристы, экономисты, менеджеры компаний, до того, что самой основной проблемой является наличие коррупции. Тем, что к этому сопутствуют различные факторы, в том числе факторы по проведению проверкам, факторы по, например, получению разрешения либо пролонгации права пользования земельными участками, да, сельскохозяйственными угодьями. Вот. Право, например, доступа иностранных физических и юридических лиц к недвижимости. То есть приводились различного рода комментарии и с ответами, которые были которые предполагали собой, что они считают, что именно большую роль в слабости защиты частной собственности играет коррупция. Айда Денисовна, пожалуйста. Фракция Республика Таджур. Здравствуйте, уважаемые гости сегодняшнего нашего мероприятия. Знаете, вот БУРУ, вами было озвучено в одной из рекомендаций применение СРО, да? Это вот Институт частных судебных исполнителей. Из опыта восточноевропейских стран это можно назвать государственно-частным партнерством. Вот. И как вы видите реализацию вот этого государственного частного партнерства именно в судебных решениях, если у нас не работает сам закон о государственном частном партнерстве, то есть у нас нет таких прецедентов именно по действию, по работе этого закона. Вот это мой первый вопрос. И знаете, вот я считаю, что здесь нужно добавить, разработать механизм для независимой работы института омбудсмена. Потому что вот именно омбудсмен, он должен защищать именно со своей стороны
определенные моменты именно вот по частной собственности. Слово для презентации законопроекта «Защита частной собственности» предоставляется нашим уважаемым депутатам фракции Республика Таджурт Бахату Хусейновичу Сыдыкову, Фархату Аджмухамедовичу Минному и нашему уважаемому секретариату. Хочу перейти сразу непосредственно к презентации закона. Презентировать закон будет наш работник секретариата Нурлан Абдалиев. Нурлан, вам слово. Спасибо, Бахтин Александрович. Друзья, доброе утро. Я буду очень-очень краток, потому что сам закон, он распечатан, он у вас есть на руках. Нет смысла о нем рассказывать непосредственно, да, зачитывать каждую статью, потому что это будет просто повторение. Я на самом деле хочу затронуть самые основные вещи, которые предполагает наш закон. Наш закон состоит из двух частей, я коснусь, но перед этим я бы хотел как раз поговорить о нескольких вещах. Во-первых, я хочу выразить очень огромную благодарность Общественному фонду Центра правовых исследований, юридической фирме «Колибри» и Международному деловому совету, которые выслали свои рекомендации по этому законопроекту. Вы сами знаете, что согласно процедуре любой законопроект, который принимается в Джоркинеш, он публикуется на сайте Джоркинеш и в других средствах массовой информации для общественного обсуждения. И в течение 30 дней обычно общественность организации представляет свои рекомендации, свои дополнения, что-то, не знаю, свои критические замечания. Мы получили как раз 3 экспертизы от этих 3 организаций, за что огромное спасибо. Сразу еще хочу оговориться, что закон в данном случае до сих пор дорабатывается, потому что согласно вашим экспертизам, да, мы понимаем, что, возможно, в каких-то местах он несовершенен, и мы согласны дальше работать над этим законом для того, чтобы он был адекватным, чтобы он был рабочим, и чтобы он приносил пользу, наверное, обществу, да, чтобы он не был из числа мертвых законов, которые ничего не решают. Вот. Собственно, в самом законе он состоит из 2 частей. Если вы посмотрели, мы вам раздали как раз 2 раздатки. Первая часть, она состоит как раз из внесения дополнений в некоторые законодательные акты Кыргызской Республики. Это налоговый кодекс, это трудовой кодекс, это уголовный кодекс и так далее. Вторая часть, это абсолютно новая часть законопроекта. Это совершенно новый законопроект. Он, кстати, как раз не прикасается к частной собственности. Там описываются все основные положения, все основные понятия. И все основные, по нашему мнению, что мы считаем действительно важными в этом законопроекте. Да? Вот. Если очень-очень коротко пробежимся, потому что, по сути, ГУРУ и Руслан Павлович в своих презентациях, в своих докладах, они обозначили самые главные вещи. Да? Мы знаем, что проблемы состоят, об этом уже говорилось, просто напоминание отсутствия независимости судей, бездействия правоохранительных органов, высокий уровень коррупции, рейдерский захват и так далее. Мы знаем эти проблемы, об этом уже говорилось. Посмотрим, давайте просто... Да, вот в целом вот так вот. Если говорить непосредственно о нашем законопроекте, мы же говорим о первой части, да, о внесении изменений в некоторые законодательные акты Кыргызской Республики. Вот. Мы здесь считаем, что нам необходимо ужесточать ответственность тех людей, которые непосредственно проводят проверки. Что мы здесь подразумеваем? Мы считаем, что, дамы и господа, что здесь человек, который непосредственно проводит проверку, он должен ясно осознавать последствия своих действий. Потому что когда проверяющий орган или сотрудник проверяющего органа приходит и начинает проверку на месте, на предприятии, зачастую это предприятие оказывается парализованным. Почему? Потому что основные ресурсы этого предприятия, эта организация бросает на то, чтобы как-то, не знаю, решить эту внезапно возникшую проблему. Понятно, что сейчас уже все регулируется, что это зачастую не внезапная проблема, что это вполне такая плановая проверка, но тем не менее зачастую люди просто перестают обращать на свои служебные обязанности, они просто начинают заниматься своими делами. Вот. Что мы в данном случае предлагаем? Да? В данном случае мы предлагаем следующее. Какие изменения мы вводим? Налоговый кодекс, уголовный кодекс, трудовой кодекс и закон о порядке проведения субъектов предпринимательства. Если сотрудник проверяющего органа приходит и безосновательно проверяет, условно скажем, если он пришел с какой-то претензией, условно, да, и проводит проверку, и по результатам проверки оказывается так, что
по сути, у органа государства, у этого предприятия, у этого частного предпринимателя никаких нарушений нет, следовательно, мы предлагаем в судебном порядке просто лишать, не знаю, там, своей рабочей должности сотрудников проверяющих органов. Почему? Потому что этот человек, на самом деле, просто так приходит и проверяет. Просто он наносит огромный ущерб этому предприятию, которое в принципе, хорошо работает, которое выполняет свои обязанности, выплачивает налоги, я не знаю, что-то еще, отчисления в социальный фонд. То есть мы предлагаем дополнительную ответственность возложить на человека, который просто пришел проверить. Мы тем самым как раз будем, не знаю, там, улучшать, тем самым мы предлагаем определенную антикоррупционную меру в данном случае. Что еще мы говорим? Мы говорим о том, что нам необходимо лишать от 3 до 5 лет этого человека, который пришел просто так проверить. Да? Мы лишаем его должности рабочей. Почему? Потому что он должен, опять же, ясно осознавать ответственность, он должен понимать, и он должен в первую очередь делать определенные исследования, наверное. Если у него есть конкретные доказательства на руках, если в судебном порядке, да, действительно оказывается, что предприятие задолжало, что в предприятии есть нарушения, то да, действительно мы можем сказать то, что должен быть какие-то штрафы, какие-то пени и так далее. Да? Но если этот сотрудник просто так пришел, и это не подтверждается, то мы должны наказать в данном случае сотрудника. И все эти как раз изменения обозначены в этих законодательных актах. Вот. И если вы посмотрите на вторую разработку, это вторая часть законопроекта, о котором я уже говорил, это целый большой закон, в котором описывают все основные положения, все основные понятия и все основные вещи, которые мы так или иначе считаем важными в неприкосновенности частной собственности. И как раз, если мы как раз с вашей помощью примем этот законопроект, то я считаю, что будет лучше. Да, и какие могут быть у нас результаты. Понятно, что мы придем к тому, что у нас будет гарантия частной собственности, мы повысим инвестиционную привлекательность Кыргызской республики, у нас будет лучший инвестиционный климат. Понятно, что будет увеличение доходов и открытие новых производств, новых предприятий. И понятно, что эти новые предприятия привлекут больше рабочих мест. И, честно говоря, наша инициатива была в том, чтобы выделить этот закон, специальный закон о защите неприкосновенности частной собственности, чтобы каждый гражданин, который имеет, или каждый предприниматель, который имеет свою собственность, он не искал бы в других законах все эти статьи, так скажем, а именно в одном законе прописать, чтобы это было видно для каждого предпринимателя и каждого гражданина Кыргызской республики. Банковский сектор, наверное, один из тех секторов, который очень серьезно пострадал в связи с неправомерными действиями определенных структур власти в период национализации некоторых объектов. И это я говорю не сегодня, а это говорил я с 2010 года. К сожалению, в связи с национализацией, то есть он пострадал не прямо, а косвенно, в связи с национализацией многих объектов, которые были залогами банковского сектора, были отозваны лицензии у ряда банков. К сожалению, это получил такой эффект. И к тому, что мы говорили в свое время, обращались на всех уровнях, на самом высоком уровне, к сожалению, мы не нашли своего понимания. Хотя на тот момент существовало и есть статьи Конституции, и статьи Гражданского кодекса, и ряд других статей, к сожалению, мы не получили. Поэтому я считаю, Бакыт Усенович, банковский сектор в лице Союза банков окажет вам всяческую поддержку для доработки этого закона и его продвижения через Жорканеш и другие структурные подразделения. Поэтому я думаю, этот закон своевременный. И этого мы не должны допустить впредь. Мы тогда ни одного инвестора здесь не увидим, в том числе и банковского. Мы должны давать гарантии, что та собственность или те инвестиции, которые приходят в нашу страну, они должны защищаться и, наверное, этим законом дополнительно. Потому что надо усиливать законодательную базу для сохранности инвестиций. Спасибо. Ниети же тилеги жакшы болбогон укук коргоо органдарынын өкүлдөрү кээде бизнесмендерди жаап деле камап туруп анан камагандан кийин алып коюп атышпайбы? Ошон үчүн бул залог маселеси каралабы? Мисалы экономикалык кылмыш үчүн эркиндиктен ажыратуу эмес, залог берүү менен чектелсе болобу? Ушул бул жерге киргизсек болот, анткени бул да түздөн түз
берүүчүларда кыймылсыз жеке мүлк кепилдигинин камсыздап турган жакшы бир механизм болот эле да. Ушул эки маселени боюнча бир биздин сунушубуз бар, ошол жооп алсак болот. Тамаша ретинде жөө мурун жаштар эле жети жат мен жынсын тазмалап берейин деп атам да, таң калып. Эми жашы жеткендердин ассоциациясы деп тамашалап коюп атам. Эми жана сиз айткан боюнча мына Россия Федерациясында бул боюнча абдан чоң жумуш жүрүп атат. Буну мен эгер уруксат берсеңиздер орусча айтайын, декриминализация уголовного процесса и кодекса идет. Потому что если сегодня слово контрабанда, иные виды экономических преступлений, если мы не декриминализируем, мы будем сталкиваться с тем же рейдерством, тем же отъемом бизнеса, который происходит сейчас. Мы видим примеры, когда за экономические преступления человека сажают, потом он теряет бизнес. Либо этот бизнес, вид бизнеса теряется, либо имущество этого бизнесмена теряется. Для этого что необходимо? Вот вы же видели на презентации, Бахтин Васильевич сказал, и Нурлан, наш эксперт, сказал, это вторая часть нашего законопроекта, это внесение изменений, таких больших изменений в Уголовный кодекс, в Уголовно-исполнительный кодекс, в Уголовно-процессуальный кодекс. Залог замена ареста или иных видов, это и есть внесение изменений в Уголовный кодекс, в Уголовно-исполнительный кодекс и в Уголовно-процессуальный кодекс. Мы должны все экономические преступления декриминализировать, потому что сегодня и так у нас СИЗО пересажены, кто украл там курицу, корову украл, кто ворует там в эшелон, вагонами их тоже загоняют и сажают. Мы должны их ставить под домашний арест и залог денежный обеспечить. Для этого от вас тоже мы хотим с вами пообсуждать этот вопрос. Мы хотим получить от вас эти предложения, чтобы внести, потому что в соответствии с Конституцией мы имеем право законодательной инициативы. Вы имеете в виду, что фракция Республика Таджик это одна из первых и одна из больших фракций, которая является, давайте в кавычках, вашими лоббистами, Джовар Кенеш. Поэтому необходимо эти предложения, наоборот, от вас хотелось бы получить. Да, мы обсуждали по поводу декриминализации Уголовного кодекса. Хотелось бы дополнительно получить. По поводу первой части нашего форума, мне хотелось бы, наоборот, попросить у вас получить информацию, потому что вы в этой сфере занимались и изучали. Недавно в Джовар Кенеше был принят закон о проверках субъектов предпринимательства. Там в АРБ было описано, что в год предприниматели тратят около 4,5 миллиарда сомов на процедуру проверок со стороны контролирующих органов. Хотелось бы такого рода информацию побольше получить, потому что между нашей фракцией, именно депутатами нашей фракции, правительством идет такая некая дискуссия, когда мы предлагаем на сегодняшний день, когда правительство обозначает в своей программе то, что у нас есть кризис, экономический кризис, у нас есть некие проблемы в экономике, мы предлагаем объявить мораторий. Со стороны Министерства экономики мы получаем ответ, что мораторий, он не дает должного эффекта. Хотелось бы от вас, от бизнес-сообщества, от тех людей, которые научно занимаются бизнесом, допустим, процедурами бизнеса, хотелось бы получить информацию. Мораторий, он влияет на инвестиционную привлекательность или нет? Потому что это нам поможет в нашей работе. Потому что мы сейчас предлагаем правительству, на сегодняшний день есть полномочия по объявлению моратория. Мы ей говорим настойчиво, она пока не принимает. В ответ мы получаем, что мораторий не дает каких-либо экономических последствий. Наше мнение другое. В 2014 году была такая попытка, чтобы при аппарате образовали список всех бизнес-ассоциаций по отраслевым, по иным признакам, который давал бы возможность депутатам привлекать их к определенным рабочим группам при разработке законопроектов. Мы предлагаем эту инициативу довести до конца, чтобы был экспертный совет, в который были включены руководители бизнес-ассоциаций, эксперты, который будет повсеместно привлекаться фракциями, комитетами для обсуждения целесообразности принятия определенных законопроектов. Я думаю, это облегчит взаимопонимание между бизнес-сообществом и парламентом. Это будет новая ступень, которая уже применяется в правительстве, в Министерстве экономики, есть общественные советы, есть определенные методологические советы. Было бы отлично внести такой институт и в парламенте. Я думаю, это намного облегчит понимание позиции друг друга. И все отзывы, все комментарии, которые бизнес дает, они получат возможность напрямую вам довести. Здравствуйте, уважаемые участники круглого стола. Шашеев Скендер, Ассоциация иностранных инвесторов. Благодарю за то, что поднимаете этот законопроект. Дело в том, что, по моей информации, этот законопроект, он назывался «Закон о собственности», да, другого типа, но примерно схожего названия. Проект был готов
еще с 94 года, но почему-то по каким-то причинам каждый раз, когда этот проект поднимался, на высшем уровне он блокировался, да, и так и не был принят до сих пор. Действительно, как будто бы на высшем уровне опасались того, что если частная собственность вступит в полную силу юридическую, как во всем цивилизованном мире, потеряется управляемость в государстве. Да? Почему-то такая теория присутствовала. И до сих пор, вот мы делали анализ законодательства, есть гражданский кодекс, есть земельный кодекс, конституция, да, но во всех кодексах где-то вот так видно, что ни один человек в Кыргызстане не может полностью владеть своей собственностью, потому что есть специальные условия, особые случаи, да, предусмотренные законодательством, которые позволяют нарушать это, то есть государству вмешиваться в его право. И на самом деле получается, что частная собственность, вот у вас красная книга, да, вы думаете, что сейчас вы всю жизнь будете владеть, на самом деле в законе достаточно норм, чтобы разубедить вас, да, быстро в этом. И как бы на практике это происходит, и, к сожалению, как бы такого закона не хватало. Спасибо, что вы его инициируете. Да? И было бы неплохо как бы действительно его дополнить и принять, потому что если этот закон появится, вот у нас, как у Ассоциации иностранных инвесторов, появится больше членов, да, потому что мы помогаем иностранным инвесторам в Кыргызстане. И действительно, у нас больших трудов стоит привлечь инвестора из-за рубежа. Вот, за прошедший только месяц несколько исследований делали для инвесторов. Мы честные, мы не говорим им, приезжайте в Кыргызстан, будет сказка, сейчас вы сразу у вас прибыль будет, и вы будете довольны. Мы не говорим, мы говорим реально, да, есть такие проблемы, есть такие плюсы, минусы. И вот, к сожалению, пока инвесторы наши говорят, потенциальные инвесторы, скажем так, что у нас не хватает закона о собственности, у нас не хватает гарантий защиты собственности, что у нас маленький рынок, в первую очередь, говорят, да, и что размер рынка и отсутствие гарантии собственности те факторы, которые заставляют их принять решение не вкладываться в нашу экономику. И, мы привыкаем слушать отказы каждый день, но мы надеемся, что с принятием подобных законов, как бы, отказов мы будем слушать все меньше, да, и люди начнут приезжать. Хотелось бы сказать предложение к законопроекту. Вот есть около 6 предложений, буду очень коротко их озвучивать. Во-первых, в законе было бы неплохо. Кстати, следует отметить, что торгово-промышленная палата, мы являемся также членами торгово-промышленной палаты, рассылала проект данного закона. И мы от своей ассоциации писали дополнение предложения к закону и высылали через торгово-промышленную палату. Но мы продублируем еще раз. Вот первое, в законе не хватает как бы более расшития понятия, что делать с собственностью, которая была самозахвачена. Да? Вопрос стоит так, вот в какой-то момент люди захватили чужие земли, то есть они, значит, нарушили чужое право собственности, но при этом ни государственные органы не оказались в силах что-либо предпринять, никакой орган ничего не сделал, эти люди до сих пор, нарушив чужое право собственности, формируют свою собственную собственность. Да? И при этом, что с ними будет дальше в будущем, как эта собственность будет урегулирована, вот этот закон, я думаю, тоже должен ответить на этот вопрос. Закон обратной силы не имеет, но, однако, в будущем не должно создаваться прецедента, что если, например, я мобилизую там 60 моих односельчан, да, приду, захвачу в центре Бишкека землю, чужую, и при этом проявлю стойкость и волю, и терпение, и не позволю никакому силовому органу меня выгнать, то я останусь навечно владеть этой землей. То есть это средневековая какая-то норма получается. И вот сейчас она реализована, и что с ней делать, вот в законе надо об этом подумать. Да? Например, первое предложение, которое лезет в голову, это все-таки надо восстановить права собственности тех людей, чьи права были нарушены при самозахвате. И не допускать в будущем самозахвата, сделать наказание за самозахват чужой собственности очень тяжелым. Да. Следующее предложение это вот приобретение собственности с нарушением права предыдущего владельца. Да? Например, вот было сказано, что цель стоит предотвратить рейдерство, да? Захват чужой собственности. В этом случае как бы какие-то инструменты должны быть в законе, которые позволят, например, в случае, если осуществлено действие, в результате которого собственник под давлением оформил документы, и эти документы оформлены законно, при этом юридически,
но при этом собственник через какое-то время понял свои права, да, и начал бороться за них, и заявил, что это было незаконным способом, получена от него как бы легализация, да, на другое лицо этой собственности, то он должен иметь шанс восстановить свои права. Но опять-таки, как бы, вот этот момент, видимо, требуется консультация юристов, да, достаточно широкая. Следующее предложение, это вот есть у нас практика, которая проявляется на местах, и мы ничего не можем с этим поделать. Это вот когда месторождение какое-либо обрабатывает инвестор иностранный, или даже вот возьмем англичанку, да, которую сжили, да, с Сокулуки просто, с теплицы. Вот получается, что у нас какая практика сложилась? Вот село. Ну, в Бишкеке, ладно, как-то еще можно защитить инвесторы, а вот в село, да, если мы в регион пойдем, там местные жители сказали без Джашатпаевс, да, без Турдруваевс, ну, инвестору какому-то. И все, и никто, ни центральная власть, ни армия, ни полиция, ни суды, никто не может восстановить право собственности этого иностранца в этом месте, да. И вот это странно, да, потому что это один из факторов серьезных, почему у нас регионы инвесторы не так сильно идут. То есть предложение было бы такое, что немножко больше внимания в законе может уделить статьям о защите прав иностранных инвесторов и отрегулировать. Например, там, возможно, не хватает пункта, в котором можно бы указать, что местному населению должно быть дано разъяснение о понятии частной собственности и о понятии рыночных отношений, да, правовых отношений. Потому что иначе получается, что действительно, вот, ну, что скрывать, да, у нас в Кыргызстане часто бывает, работать не любим, но завидуем, да, соседям. И вот кто-то, иностранец приезжает, начинает работать, получает прибыль, покупает джип. Мы говорим, он грабит мою страну, оккупант, захватчик, и начинаем ему противодействовать, да, и причем очень эффективно. Но сделать то же самое, повторить его историю успеха не всегда получается. Следующий как бы вопрос, это вот самый большой больной вопрос, это целевое назначение. Вот почему я говорю, что частной собственности у вас нет, у вас есть красная книга, у вас есть договор купли-продажи, но у вас нет частной собственности, потому что там есть такой пункт, целевое назначение. То есть по всему миру в практике целевое назначение имеет, то есть по изменению целевого назначения имеет рекомендательный характер. И государство не говорит, ах, ты нарушил, вот ты вместо дома построил завод, да, на своем участке. Все, сейчас вот в суд тебя, изъятие земли, да, нецелевое использование. Вот у нас так может быть, а вот за рубежом обычно бывает так. Государство не может изъять эту землю, но если соседи, да, в частном порядке подадут в суд с требованием, например, не строить завод здесь, да, в селе, там, где должен стоять частный дом, то тогда, получается, суд принимает решение на основе, ну, исков, и тогда восстанавливаются права соседей, да, действительно человек не построит завод. Но во многих цивилизованных странах свято положение, что человек имеет рекомендательный характер целевого назначения своей земельной собственности. А у нас принудительно только Бишкек главархитектура и Градсовет, и муниципальный орган имеют право установить вам целевое назначение. Да? То есть вы не владеете своей землей. И тут же получается, что еще один момент, тут предложение в законе предлагается. Я не знаю, это радикальное предложение, но я бы хотел, чтобы как бы для протокола учли. Да? Сегодня технологии позволяют... Вот проблема. Многие строители купили участки, не могут строиться годами уже. Некоторые 10 лет, некоторые 6 лет. Да? Годами, потому что им не выдали технические условия. Вначале, когда продавали, реализовали землю, в том числе иностранным инвесторам, да, им сказали, все хорошо, протокольно все в порядке. Горводоканал, есть возражения? Нет возражений. Северэлектро, есть возражения? Нет возражений. Когда построили, выяснилось, там внизу силовой кабель, сверху там ЛЭП, справа там речка, слева еще что-то. Да? И получается, если человек, например, хочет, ну и обязательно Северэлектро должно выдать тех условий, или Горводоканал. Если их тех условий не будет выдано, Горархитектура и Градсовет не пропустят дальше, не дадут разрешения на строительство, и этот объект заморожен. А при этом, если он, например, взят в аренду у города, то начисляется арендная плата. Получается, как бы здесь предлагается ввести в закон, что если хозяин собственности, да, в строительстве, здесь хозяин недвижимости способен обеспечить сам техническое обеспечение своего помещения,
то тех условий не требуется. Вот в Грузии как хорошо, да, взяли, отменили разрешение на строительство и тех условий. И страна не поверглась в хаос и пучину, да, там, они нормально работают. Говорят, что там даже эти строители приходили и 2 недели стояли у порога мэра и говорили, как так, дайте нам хоть какую-то бумагу, да. А ее нет, ее не было. А тут момент такой, что, например, сегодня можно поставить солнечную батарею и тепловую станцию, да, и все, и не нужен Северэлектро, не нужен Горводоканал, то есть Бишкек теплосеть, и не нужна еще несколько городских служб, просто не нужны. Но у нас закон поставлен так, что нет, вот пока кто-то разрешение не даст, вы не можете вступить в право вашей собственности. Следующее, это по ответственности судов, да, предложение. Вот смотрите, сейчас практика сложилась. Суды по земельным вопросам, когда решают, например, если собственник против государства в суд подал, всегда принимают решение в пользу бюджета. Говорят, это патриотизм, государству надо думать, о бюджете надо думать. То есть, получается, государство создано для комфорта людей, но у нас наоборот, люди созданы для комфорта государства. И получается, что если вы владеете участком, и государство нарушило ваши права, всегда выиграет государство. Это не просто слово, это практика, просто есть статистика почти 100%. И думается, что это очень неправильно, да, потому что это отсутствие правосудия, двойной стандарт. Хотелось бы, чтобы это тоже в статьях закона как бы оговорен был такой случай. Следующий момент, это вот есть по проверкам, да, хотелось бы еще высказать, вот, например, проверки сегодня по представлению прокуратуры при согласовании с Минэкономом, да, будут проводиться. Но во всем цивилизованном мире все проверки идут только по ордеру суда. Почему у нас этот механизм, да, до сих пор не работает? Суд должен решать. Получается, тут же есть еще риски. Ну, это все, я всегда в сторону бизнесменов, как бы, но есть еще и обратная сторона, которая может вызвать крайности, например, в этом законе. И ее тоже неплохо было бы обсудить сейчас. Это, с одной стороны, да, мы защитим сейчас права собственников и бизнесменов, да, права граждан защитим. Но там возникнет еще один момент, нужна какая-то система противовеса против другой крайности, это монополии. Да? Например, крупный бизнес, имеющий исключительные денежные средства, может оказаться, ну, при использовании подобного закона фактически хозяином положения. Потому что вот не зря же во всем мире придумали инструменты для демонополизации, да? То есть, чтобы обеспечить всем равные права. Нам нужно подумать о том, чтобы не оказалось так, чтобы этот закон потом просто оказался инструментом для тех людей, собственников, которые имеют наибольшие финансовые ресурсы. То есть в этом плане тоже нужно как бы продумать определенную систему сдержек и противовесов, да, потому что иначе мы получим историю, целую эпоху, да, битвы капиталов. И она ни к чему хорошему не приведет, и она приведет опять к тому, что популисты захватят власть и опять все сделают, коммунизм сделают, да, собственность общая, жены общие, все общее. Поэтому вот, если есть возможность, хотелось бы вот эти предложения высказать и принять их, ну, попросить принять их в работу. Спасибо. Спасибо, Искандер. Хорошие реальные предложения и по законопроекту дополнения, и хозяйственные. Пожалуйста, доктор Сенч. И Мирлан Анатольевич, да? Бир дагы маселени жоопсуз калтырбайлы. Жабыркагандар боюнчачы, чындыгында мына закон атайын ушундай үчүн жазылып атат. 2005-2010 болгон эми окуялар, андайлар кайталанбасын чындыгында. Бирок бүгүнкү күндө бая компенсациялар боюнча айтканда, бул деген чындыгында бир да закондо жок. Бирок мамлекеттин, өкмөттүн өзүнүн ыктыяры менен төлөнүп атат да. Ушу сунуштарыбыздарды биз ушу законго киргизишибиз керек да. Эмне дегенде защита частной собственности болуп аткандан кийин ушундай кол колаңдоо болгондо кандай компенсациялуу жолдору бар депчи. Туурабы? Ушунун баардыгын ушу сунуштарыңыздарды берсеңиздер киргизели. О развитии регионов деген аталган бир мыйзам долбоору бар. Ошол жерде биз так иретинде жазып атабыз. Жанагы эгерде инвестор келсе Кыргызстанга, эгерде мына Өртөбүштө буга чейин тиги массалык маалымат каражаттарын айтты эле. Эгерде 5 миллион сомго чейин акча каражат алып келсе, бул Бишкек Ош шаарынан тышкары. Алга жергиликтүү бийлик бардык шарттарын берет.
ошол айткан жана коммуникацияларды, тех условияларды ошол жерде жергиликтүү бийлик өзүнө милдет катары мыйзамга жазып атат. Алып келдиң 5 миллион, ошонун баарын шарттарды бериш керек экен. Бул жана маселе боюнча. Экинчи маселе, бираз реплика катары жана сиз айткан, мына Алтын Сейитбековна, мен да шаарда иштегенбиз, жана сиз айткан жана муниципалдык органдар, местный жана города советами, ал маселе керек. Анткени юридикалык наукада бир маселе барбы? Пределы моих свобод являются границей свобод другого человека. Анткени коомчулуктун кызыкчылыгы бар да, кызыкчылыгы бар. Эгерде Грацияга жергиликтүү бийлик ага макулдукту да ошону карабасак, ПДП маселеси 20 жылдан бери кабыл алынбайт. Эмне үчүн? Анткени ар ким лоббировать этип бул ПДПны албайт. ПДПны алса, маселени так ирет менен жокко чыгат эле да. ПДП деталдуу планды коомчулуктуна шаар 20 миллион сом бөлгөн. Госстрой менен Бишкек Ларктын ортосунда бизнес коомчулук сиздердин маалыматыңыздар 3 жылдан бери ортодо 1 жыл согушуп отурушты, ким жазайт? Анда 1,5 жыл болду, али кече бүтүлөт. Бул бир чекеси эле да. Анан практика боюнча кече жакында эле Форбсто жазылып турат эле, Абрамович өзүнүн 3 үйүн кошоюн деп муниципалитеттен макулдук сураса, Британияда макулдук бербей койду. 3 кошконго биз муниципалитет каршыбыз дейт. Андай практика чет мамлекеттерде бар. Анда жана развитие региондук мыйзам долбоор бар, ошону алып койсоңуздар болот. Ошол жака да жөнөтсөңүздөр, жанагы биз жана 5 миллион сом акча каражат. Казакстанда 20 миллион доллар. Бирок анын масштабы кандай ал мамлекеттин? Биздин масштабыбыз кандай? 20 миллион доллар алып келсе көптөгөн налогтордон, көптөгөн нерселердин бошотот. Кече жакында Pricewaterhouse маалымат таркатты. Биз Кыргызстан жакшы жаңылып 3-орунда турат.